Да, там, там, куражовый. Похоже, нет. Еднаш Бабка можно, И тут боцовать Ну, там, получается, лежащий больная, понимаете? Да, Лежала. Да, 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 вот, За ней, там, я не знаю, родственница вроде бы смотрела. Ну, я думаю, что они отлично Ну, Укономись, пожалуйста. Меня зовут Валентина. Я услышала, что горит, начала тушить, помогать мужу тушить. Мы вот рядом с ней живем. Здесь какие-то люди были эвакуированы. Это с каких этажей, можете рассказать? Сын мой и его невеста. Они обгорели со второго этажа. Синица на да. Татьяна Александровна. Да. Саша, да, один да, слов да, пока да, оставляйте. А? А вот есть Остальные есть, вытягивайте да, столы и все. Давайте О, седьмую потихоньку. Ну, на улицу, но я услышала, где-то да. было полосьмого где Все да. Дело в том, что, что я все видела, все как, как только начала курить. Бабка у них поднялась. Минут 15 восьмого. Я поднялась на работу и смотрю, вот бегает женщина с ребенком. Ну так все вроде бы. Бабуля вот переживали за нее, но ее сняли с лестницы, со второго этажа, она так правно вышла. Где так, Вы что, позовите сюда. Там все нормально. Немножко обгорелила молодежь вот с этой квартиры. Руки, волосы, куртки. Они открыли двери, как раз вот этот весь огонь туда. Вот меня зовут Наталья, я с 22 -го. Сегодня в 7.14 утра было получено сообщение о загорании квартиры по адресу улица Южная, 31. По прибытию первого подразделения было выявлено, что открытым пламенем горит квартира на первом этаже двухэтажного жилого дома. Огонь распространялся на второй этаж и была угроза распространения на крышу дома и соседние квартиры. Сразу же был дан повышенный номер 1 без. К месту вызова дополнительно было направлено две единицы основной техники и одной специальной. Э, работало два звена газо-дымозащитной службы. Огнетушие средства подавались в двух направлениях, а также на защиту крыши. В квартире, где началось возгорание, обнаружен труп женщины. Также ожоги получ... различной степени тяжести получили. Двое соседей, которые направлены скорой помощи в больницу. Причина смерти и причины возгорания выясняется. Сложность пожара заключалась в том, что э, плотная застройка двора, старый фонд, э, позднее обнаружение обнаружения и сообщения, э, а также э, захламление э, квартиры, где произошло возгорание работала общей сложностью 4 единицы основной техники, 2 специальной и 1 вспомогательной. Помощник начальника дежурной смены оперативно-коррекционного центра капитан Дурягин Алексей Владимирович.